<соц> <соц> а, я еще, короче, в Киеве был. Как-то Льон, Льон Дэш, что организация была. Короче, на Дарнице. Я сам с левого берега. Ну что, ну, прикольно-прикольно было. Потом май месяц. А мы реально как, додики с автоматами больницу охраняем какую-то. Ну, уже в Киеве жизнь началась. Ну и тоже решил на Звардию пойти. В Чернигов попал. 3082, ну там такая часть э, ОГП, короче, бомжей гонять, грубо говоря, по городу. Короче, понял, что не мое, договорились он с Димоном, что перейдем это, в боевую часть. Ну там была дальше максимально смешная история. Короче, он переходит э, в 3027, с 3030 30 он в Киевской служил. А, а мне, короче, документы бракуют в моей части, меня не выпускают. И он, короче, без меня уезжает на войну. Ну, и я сижу в Чернигове, думаю, ну, как бы чуть не культурно получилось. Думаю, Кент на войне, я в ресторане в Чернигове сижу. Короче, ну, приехали, попали в Белогоровку. Ну, я, он месяц уже был, я месяц чуть позже приехал с майором. А Максим потом доехал. Ну, были в пехоте. Я помню, снимаю шапку, вот так. Ну, я так волосы всегда. Фу, а у меня тупо пучки лезут. Я думаю, млядь, наверное, какая-то радиация на той Белогоровке, в той промке. Думаю, что мы охраняем волосы, что только от этого могут лезть. Нет, там, а там все было в Белогоровке. Там и фосфор был, и там... Сплю я. Я что-то слышу, говорит, ну, а ему говорит командир, кого ты забираешь с собой? Говорит, да, я бороду, говорит, заберу. Говорит, он там в планшете, говорит, разбирается в крапиве. И думаю, Бля, что ты рассказываешь, я вообще не понимаю, что такое крапива. Понимаю, что в детстве палка ее бил. Вот, ну, короче, попали мы на этот СПГ-9. Снарядов было много, но это были кумулятивные снаряды, переделанные в осколочные. Сколько мы в день стреляли? 30-40, да? Не не Хорошо. Будемо зараз виїжджати на завдання з хлопцями з бригади буревій. Ми кілька разів вже знімали, як працює град, але вперше будемо знімати, і показувати вам, як працює саморобний град, на який хлопці скинулися самостійно. Їдемо на межу Харківської і Луганської областей. Знаємо, що досі цей напрям лишається одним з гарячих на нашому фронті. Майор! Хай дом відкрити, я каску забив. Ось вона. А, Ні, не забив, не забив! Говорит, Саня, говорит, есть возможность по вашей машине чтобы Я говорю, давай. Что стрига нормальная? Да, да мне вчера вообще фартило целый день. Короче, у меня здесь есть одна парикмахерша, ну которую я стригусь уже долго. Ну она нормально. А этот, а с одной я поссорился. Думаю, это же завтра вы приедете, думаю, надо же постричься хоть как-то, привести в порядок. Думаю, наверное, по-любому на плохую попаду. А смотрю, що не якраз та, что стрижок моя, я думаю, оговорю. У меня завтра говорю, очень отвірственний день. меня, говорять по телевізору показувати будуть. На повороті настанавливаємося і заряджаємо. Плюс плюс. И майор, начинай, каже. Доброго дня, Украина. Ви ждали контрнаступ. Сьогодні він відбудеться. Сьогодні оці хлопці, оці гарні хлопці, оці контрнаступ. Сьогодні чекайте виступ від нашого президента. Контрнаступ на час. Ми на місці. Зараз буде вогник, жарко-шарка. По підери буде що? ГИ-ги-ги. Как-то їздили ги. забирати снаряди, град працює. Мы говорим, вот это у пацанов, ну кайф, как бы они по бахмуту еще стреляли, говорим, ну, реально, ну мощно. Вот. И я же говорю, ну как бы мы глобально не задумывались, что мы будем на граде работать, еще что-то. Вот просто как бы звезды совпали, что увидели в интернете, предложили, сами как-то учились, там у того, у того, у того спрашивали, где как что можно. Вот. У нас там, я же говорю, как бы нету такого здесь на войне, что кто-то тебе чем-то не хочет помогать. Ты когда обращаешься к кому-то, там тебе всегда наоборот помогут, ну, стопорить не будут. Ну и плюс, я говорю, самое главное, что руководство там батальона дает зеленый свет. У нас вообще там есть, не знаю, как идея, мысль, задумка, мечта сделать там до 10 таких машин, чтобы э, они маневренные, маленькие, они могли ездить и закрывать большие участки. Враг тоже до конца не понимает. Э, что по нему стрелять. То есть они зачастую, э, град дает три пристрелочных снаряда, у нас всего 3. И ждут уже пакет. А мы всего выпускаем три, соответственно, они ищут большой БМ. А со стороны с неба, если посмотреть, ну это вот обычный пикап который, не знаю, мог пехоту завозить или провизию, а на самом деле это как бы боевая машина. ТТХ у нас точно такой же, как у Града. Борода для деякий кабаних. Видите, как кабаниха. Фу, там челастая. У них тут иммиграция, походу, дивите. пакеты пакети в солдат еще первую зажигалку не давай пакистан подписывайтесь просто громадский чи привид пидором громадську как лучше дипом походу второе да <рес> <Та> вы <ви> молчите <рес> напишу громадський передаю підером вітання Би не вкачало? Ні. Я взагалі не помітила, як в ці дві години. Якось швидко на чому доїхали. Я щось там розпитувала, знову про вуха. Каже, що воно прям сильно голосно не стріляє, тому будеш навушки активні надавати? Ти знаєш, що ми, нам треба вибирати поки що. Голова або вуха. І що ти вибираєш цього разу? Я буду в касці просто цього разу. Нічого не вибираю. А я мабуть вуха не бере. В мене вже є печальний досвід, тому що тепер берегти вуха. разворачивайся. Держивайте. Стоп, лопасти. Писюн. Вот, все, писюн на месте. Подожди. Чуть-чуть. Да, Оно, пися. по одни заряжает да? Сейчас да. Нет, сегодня плохие... условия погоды. И чтобы не тратить зря снаряды и ракеты, сегодня выставим одной ракеты. То есть подниму сейчас дрон, дадут корректировку и отработаем. Ну, там нет, там союз подписали с Великобританией, что еще... Вони нам будуть допомагати в області розвідки і ще десь. Чекаємо зараз, поки під'їде машина, власне, самі гради, і будемо працювати, знімати роботою, як працює град. ротации, первый день на боевых последний день на боевых первый день на боевых, только прихожу на позицию мы тогда еще заступали в лесу, там через водную переправу э -э проезжали и ты такой вот заходишь, и вы меняетесь там много позиций, типа, выходят пацаны и ты заходишь, и мы только сменка и они тогда вот эту тему просекли, и как начали лупашить с минометов, я быстро в этот я окоп ложусь а там он вообще почти не выротый и начинают вот так вот кучно перед ним крыть я думаю блять это сейчас первый раз на боевых еще даже Питера глаза не видел блять еще даже ни одного выстрела не сделал и сейчас тупо умереть но это вообще типа блять это жестко типа как так только первый раз пришел сразу накрыли и все вот так вот давай блять Начал уже сам рыть, даже лопаты еще не было И руками, вот это э, Нору себе сделал, чтобы оно, короче, если Залетело через крышу, блядь Осколок, то чтобы не посекло Все успокоилось, думаю, блядь, все, блядь Повезло, ну и потом ротация Прошла уже, и последний день Мы уже на сапоге и Уже говорят, все, пацаны, сейчас уже вас выводят И вы на Киев И мы, короче, вот это, даже нас в 5 утра поменять же Где-то 4.50 Слышу по рации Вектор 100, ворожа, авиация, блядь а что такое авиабомба? Это что-то сверхъестественное. Ебать, пидоры, сука, только забор новый сделал. Калитки нахуй нету. Рад лежит. Ох и черти. Мы же поломались по -друге. Я бороде на связь. Ну вы что, передумали? на ДИНАМИЧНАЯ что по цифрам? Это сюрприз, это сюрприз. Готовы? Вот пострел! Пострел! Одной сказал видимость хуёвая. Шо-шо? Изначально сказал одной видимость плохая, собираемся. Все. Закрепляй. Все, Сань.